общем, буду стряпать булочки с маком. Вот. Мука, пожалуйста. Буду так добавлять по мере. Может быть, еще добавлю, может быть, нет. Вот. Яйцо гусиное, 3 куриных и желтки с 2 я возьму. Этих желтки. В общем, а белки в тесто. Сахар, дрожжи. И такие вот я по остатке сейчас это самое разбавлю. Такие дрожжи и сухих маленько. Ванилинчик там у меня стоит. Немножко соли. И вот так вот я подогреваю молоко с маслом, со сливочным. Ну, масла немножко здесь у меня. Вот, до теплого состояния подогрею. И буду замешивать тесто. Солить, яйца разбивать. В общем, маленько растительного масла еще полью. Вот такие у меня будут булочки сладкие. В общем, все замело. Ветер, сильный ветер со вчерашнего дня. Вот. И снег шел, и ветер. Вот. И лед, ветер. И до сих пор ветер колышет он. Порывы ветра есть. Вот. До сих пор. Вот от березы прилетела. До сих пор он колышется. Холодный. И холоднее, холоднее, холоднее. Все замерзло. Вот. Все замерзло хорошо. Вот. Так. Все. Вот так вот замерзло. Лед. И под это самое целая куча скорлупы. Сейчас открываю стайку. Рексу 4 яичка и хлебушка немного сейчас дам. Вот такой у него сегодня завтрак. И супу дофига пропало. Курям вылью. Хрюнделю не буду лить. Хотя можно маленько. Так. Рексик, тебе сегодня яйки. Сейчас посмотрим, как он яйца будет есть. Давай. Будешь яйца есть? Вот так вот. Уронил яйцо. Вот так вот он ест яйца. Он все уже съел. Зато только в снегу. И хлебушек. Вот так вот он ест яйца у нас. Так, а тут что у нас? Посмотрим дорогу. Ну, снега не так сильно много, но лед подзамелся. Там уже солнце. Вот так вот ветер колышет. Прям сильный ночью ветер такой был, что вроде как поменьше маленько. Лед. Снежок, ветерок, мороз понижается. Поставила варить картошку на пюре. Вот. А пока рыбу посолила, почистила. И сейчас это как бы замариную, пока варится картошка у меня. Вот. Специями для рыбы специальная. Для рыбы специя. Соль с приправами тоже. И маленько маслица. Все перемешаю. И вот такая у меня будет рыбка мариноваться. Пока варится пюрешка у меня. Вот.
Пюрешка сварится, буду обжаривать рыбку. Так вот замариновала я ее. И пусть она постоит полчаса так. Минут 20, полчаса пусть так.